Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода, в принципе, холодная, пасмурная, все как и в предыдущие дни. Сейчас на моем градуснике уже почти -1, так что мороз есть. Небольшой, но все-таки есть. Днем примерно было до 2-3 градусов тепла. Но вы знаете, такой ветерок и прямо холодный, обжигающий. Я была сегодня на улице, и руки у меня замерзли. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Бахов сегодня не слышала, хотя на улице провела достаточно долгое время. Сирена, как обычно, конечно, гудит, гудит и гудит. И сейчас она гудит. Во всем остальном все в городе продолжает работать, ездит транспорт, ну а наши люди живут своей обычной жизнью. Как прошел сегодняшний день? Сегодня какой-то день интересный. Очень много мы сделали дел и много чего я сегодня успела. Такой какой-то насыщенный. Знаете, то однообразные такие дни, а сегодня прямо вот как какой-то круговорот. С утра Андрей придумал идти на улицу и поработать вместо дворника. Я ему вышла, немножко помогла, замерзла и пошла домой. Пошла домой, приготовила сегодня очень вкусные ребрышки. Я так их еще не готовила. В кофейном маринаде. У меня в закладочках этот рецепт был, но вот только-только до него дошли руки. Очень вкусные ребрышки получились. В принципе, так можно приготовить не только ребрышки, а любые части свинины, к примеру. Замечательный маринад, вот этот кофейный. Рецептик, конечно же, будет. Еще я сегодня приготовила очень вкусные бутерброды горячие, или греночки, как их можно и так назвать. Тоже очень-очень вкусненькие. Их можно приготовить как на завтрак, для перекуса. Можно и на праздничный стол, немножко украсив их. В общем, замечательные бутерброды. Этот рецепт тоже будет завтра, наверное, утром. Потом я кое-куда ходила, потом проехала. В общем, вот так целый день как-то много-много всего получилось сделать. Чем мы занимались, где я была, куда я ходила, все это, как обычно, вы можете посмотреть во второй части видео. Вы знаете, друзья, вчера вечером пересматривала некоторые свои видео и наткнулась на одно видео за прошлый год. Я на нашу с Андреем годовщину свадьбы пекла один тортик. Ну, наверное, те, кто со мной давно, помнят этот торт, который с лебедями. Помните? Это очень вкусный торт, ленивый медовик. И почему-то я его показала в обычном видео. То есть отдельного видео на рецепт этого медовика нет. Поэтому я сегодня решила, что нужно, чтобы этот торт был отдельным видео. Он заслуживает внимания, потому как он не только красивый, но еще и очень вкусный. А еще и простой в приготовлении. Многим этот рецептик, конечно же, пригодился бы. Поэтому я смонтирую, и, скорее всего, завтра будет отдельный рецепт на этот торт. И вот еще работник. Жена, я задолбался прибежать. А ну, пока стой там, расскажи. Ну, не подходи, а то мне надо будет задом идти. Задом? Задом не надо. Лучше передом. Куда ты грабли вот эти вытащил уже? Я задолбался уже. В смысле? Без дела, без работы. Пойду листики погребу на стояночке, перед подъездом чуть-чуть. Вот это сказано, без работы. Ночь работает, пришел и без дела, Это да? же такая работа не физическая. Пойду. Тебе хочется Ты физически. сама видела, что творится у нас. Ну, Нет этих. вместо Куда дворника. подевались наши? Иду на улицу. Андрей пошел гребти с граблями листья. Сейчас посмотрю, чем он там занимается. О, вот он ты. Вот он ты, работник. Сейчас покажу. Работники зажали топора.
романтики. Большой дорогому не жить. Представляете? Не жить. По краю ходим. Сейчас я вам его покажу. По краю. Я ж тебя не показывала, ты только пел. А ты позировал. Я не желаю жить. Эх, подруга, Тихо, тихо, упадешь еще. желаю жить. Эх, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю. Да тихо, не кричи. Юра! Юра! Не кричи на весь двор. Сейчас люди подумают, что ты с ума сошел. А что, от такой жизни не только с ума сойдешь. Что ты там решил повырезать все? Не, я вот чуть-чуть, там вот чуть-чуть. Сейчас займет. Не торопись. Не торопись. В общем, решила тут Вот поубирать видишь, возле шелковица подъезда. еще, шелковица одна осталась. Да, я Единственная. сегодня показывала Ну шелковицу. там кое-где еще. А в основном, вот еще вот та вот родочка вот так красивенькая осталась. Ну, розы, они же Не, долго, вот да. та вот та вьющаяся. Я поняла. Все, а в остальном прекрасно я маркиза. Все хорошо, все хорошо. Вот так вот. Вот так вот мы и живем. И сирена. Вот так они и жили. И сирена. Повелось, а дети были. Да. И сирена. Фоновая. Заставка Фоновая. сирена. Да. Така наша жизнь. Вчера какой-то комментарий, Неотъемлемая часть нашей жизни. прочитала комментарий вчера, какая-то очень умная женщина написала. Да, умная дама, да? Да. Говорит, откуда вещаете? С Польши, наверное. С Польши. Мы с тобой в Польше, Мы в прикинь. Польше живем, Да, ага. мы в Польше. Польша вы. Конечно. Такие дома стоят. Вот такие вот царючие. Ну, я не знаю. Она, наверное, первый раз зашла и сама, наверное, по себе судит. В общем, тут да. Вот, смотри. Навести порядочек. Грибу, забрызгали. Ты же много срезал. Ну, а что она под ногами? Так. Ну да, некрасиво. Ну, решили, в общем, Печку облагородил печку надо разобрать. нашу. Да пусть стоит. Пусть стоит. Ну, да. Зачем разбирать? Бывшие соседи там кидали Ну, стаканчики кидали, из-под кофе, ну ничего. бычки, окурки. То убрать можно. Пусть можно. стоит. Так, а я сделала веничек. Вот такой, цветочков. Здесь немножко возле подъезда замела. И голубь. Ты ко мне идешь, да, красавчик? Ну, хоть немножко чище будет. Да, Андрюша? Это с теми тебе вот заняться нечем. Вот бери, заметай, ходи. У нас сегодня субботник. Чего это мне нечем заняться? У меня дел дома полно. Ну я ж вышла тебе помочь. Это слово из советского прошлого. Ну хорошо. Ну не субботник. Какой сегодня день? Пятничник. Пятничник. Я тебе сразу придумаю. Пятница-развратница. Пятничник. Да. Не, просто задолбала, потому что дворников не спускать. Вообще, последнее время вообще не видно дворников. И вот так я иду вот по дворам, и в каждом дворе вот такое вот дворе, да. творится. Листья под бордюрами. И как раньше гребли, да? Да. Чистота была и порядок. Ну, я вам помню, две девочки у нас так гребли на совесть. Аж землю рвали. Угу. Ой, у меня уже руки замерзли. Между прочим. Ну вот уже чище. Видите как? Более-менее. Да, ну те кустики пусть остаются, а здесь вот чистенько уже все. Сейчас Андрей на ту сторону перенесет вот это. Все. Все. Зеленки погребу чуть-чуть. Да, с той стороны. На кучу. Сложит все. А что же еще носить на мусорник, что ли? По всему двору. Ну и то так, ну оно мокрое. Кирпичиком придавишь. Каким кирпичиком? Кирпичиком Только придавишь. тоже задавите кирпичиком. О, уже другой вид возле подъезда, понятное дело. Да? И самим приятно, глянь. Да. С этой стороны, с этой еще не убрали. С этой еще плохой вид. А с этой хороший. Это ж хорошего. Нормальный, ну так ну чище, глянь. Надо все выгребать. Слышишь, а по нашему примеру, может люди выйдут и кто-то поубирает. Может быть. Может быть. Глядячи на нас. Да, глядячи, слышишь, вот это мы с тобой. Ну, правильно. Глядячи. Ну, глядячи. Ну, мы А мы с тобой глядячи. Глядячи. И вот тут убрать еще, повырезать вот до такого уровня, чтобы вот этих не было. И все, и будет как хорошо, красивенько. Смотрите, что хочу показать. Андрея знают голуби уже. Смотрите, что делается.
Он только вышел. Вот это прикол. Андрей только вышел. Смотрите, они все уже прилетели. Хочет в руку. Да не, на руку, наверное, не прыгнут. Они его уже знают. Вот так. Видите? А вы говорите, голуби, голубь. Какие умные птицы. Сидели совсем в другой стороне. Вот так вот. А я иду, друзья. Куда иду? Сейчас расскажу. Наша подписчица предложила мне фиалочки. И вот мы с ней несколько дней не могли встретиться, а сейчас договорились. Моя ж фиалка пропала, я сказала, так вот, женщина мне предложила. А потом проеду еще на розетку, потому как кое-что там заказала. Ой, я думала, там маленькие пакетики. Женщина, смотрите, одна коробка большая. Еще здесь. Ну, холодно, конечно. Ну, ничего, я думаю, ничего с ними не случится. В общем, дома посмотрим. Сейчас машину поставлю, в машине тепло. И на розетку и обратно. И тогда посмотрим. Покажу вам фиалочки. Вот такие фиалочки женщина мне дала, поделилась. Вот это похоже на ту, которая у меня тоже растет, цветет, но моя бледнее цветом. Здесь цветочки такие ярче. А вот это похоже на эту, которая пропадает. Листья такие вот зигзагами листики. Красивенькая. Сколько цветочков. И вот такую еще. Вот такой у меня не было. С такими листиками и с такими цветочками интересными. Красивые. Спасибо большое. Только я, как обычно, в общем, не спросила даже имя у этой женщины. Спасибо вам огромное. Пока не буду их трогать. Пусть они немножко постоят, придут в себя. А потом уже найду им место, полью. И все. Надеюсь, что будут расти. Красивенькие. Все фиолетовые, только вот это вот светленькая, а эти две темненькие. Красота. На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких не вычитала. Ничего не слышала, не видела и ничего не знаю. Аж самой смешно. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем желаю тишины, спокойствия, скорейшего наступления мира. Всем добра, терпения, здоровья, всего-всего-всего, что я всегда вам желаю. Всем до завтра. Пока-пока.